Вы попали на канал Декор и рисунки. И сегодня я вам покажу, как я обновил свой магазин у дома. Ну что ж, погнали. Итак, я иду, захожу, тут автоматические двери, аппарат стоит. Дальше тут как и было. Теперь вот вместо вот этих автоматов стоит вот эта вот заморозка, а вот тут вот напитки. Дальше тут так и было. Вот тут вот один этот типа прилавок с заморозками. Дальше мы заходим. Тут у нас химия, как и было. Теперь тут туалетная бумага появилась. Тут теперь хлопья стоит, а раньше хлопья стояли вот тут. Алкоголь тут же стоит. Касса раньше, вот эта касса раньше тут стояла, вот это там же. Вот, то есть тут вот такое вот обновление. Скоро я буду расширять свой магазин. Вот. Сейчас покажу, что у меня на складе. На складе у меня вот так вот будет отделяться. Скоро я буду покупать типа расширение склада. Сейчас мы посмотрим, можно ли сейчас купить. Можно расширить магазин за 9000. Ой, реклама. Короче, вот. Дальше тут что? Дальше... больше вроде бы ничего. Вот. То есть вот такой вот магазин. Сегодня я работать не буду, это я вам просто показал. Вот. Ребята, кому понравилось это видео, ставьте ваши лайки, подписывайтесь на канал. И всем пока.